Действительно, в современном мире практически не осталось сфер деятельности, где бы женщины не трудились наравне с мужчинами. Никого уже не удивляют женщины-полицейские и астронавты. Сегодня представительницы прекрасного пола работают и в политике, и бизнесе. Далее мы расскажем о девушках, которые выбрали совсем не женскую профессию. 6 часов утра мы вместе со съемочной группой находимся в гараже. Здесь приступила к работе Ирина. Она водитель маршрутного автобуса. Перед выездом в город первым делом влажная уборка. Далее заполнение путевого листа и заправка транспорта. Ведь работать будет до позднего вечера. На заправке уже привыкли видеть Ирину, ведь каждое утро она обязательно заезжает сюда. Со скольки они начинают сюда уже подъезжать и заправляться? С 5 утра. С 5 утра начинают ехать. Это за сегодня уже который по счету автобус? Ой, даже не посчитал. Ну, с утра много их было. О профессии водителя общественного транспорта Ирина не мечтала. Но вот судьба сложилась так, и теперь с этим видом техники у нее особые отношения. Первая у меня машина была, это «Волга». Работала я в такси. Потом я отучилась на категории «Д» в 2010 году. А стаж вождения у вас сколько? С 2009-го. И почему решились вы все-таки? Ну, это благодаря мужу, он меня к этому подбил. Сразу за руль села. Кондуктором я никогда не работал. Водителем маршрута номер 25 Ирина работает уже 7 лет. Коллеги по цеху рады, что на их линии работает девушка. Это не только разбавляет коллектив, но и радует глаз. Мы же уважаем ее, она так-то работает нормально. Ну, если что, помогаем, если попросит. Ну, так, мы рады за нее, что работает у нас женщина на нашем маршруте. Как-то все интересует, что вот, все народы интересует, что у вас женщина работает, да, мы говорим, работает, да, есть у нас. За сутки несколько десятков выездов по маршруту. Между перерывом успевают попить чай или кофе, ну и пообщаться с коллегами. На минут 10-15 стоим. Там кафешка есть. По времени, если где-то пробок нет, успеваем поесть, перекусить. Когда пробки, даже поесть не успеваем. Сегодня зарплата водителя общественного транспорта около 60 тысяч рублей. Для тех, кто арендует транспорт, из этой суммы 50% входит на аренду транспорта и на содержание автомобиля. 2,5 рубля выходит чистыми. 3. Это не считая заправки. На заправку 2,5 рубля. Ну, для водителя это плохо. Если не свой автобус, ты в аренду работаешь, то вообще невыгодно. Несмотря на все эти нюансы, Ирина любит свою работу. Здесь не только хватает общения, но и наблюдаешь за городом. Лучше, чем сидеть в офисе. Пассажиры Ирины отзываются о ней теплыми словами. Ведь женщина за рулем – это, пожалуй, самый надежный водитель. Ну, я вот на этом автобусе практически всю зиму езжу. Нравится, очень аккуратненько все. Ездит тоже аккуратно. Культурненько в автобусе, как-то порядочек сразу, видимо, чувствуется, что женская рука за рулем. Очень приятно, да. И удивительно, что женщина. Спасибо ей. И в этот праздник пассажиры Ирины желают ей только всего самого хорошего. Прежде всего здоровья, всегда оставаться красивыми, привлекательными. Удачи на дороге, поломок меньше, ну и меньше нервничать. Дмитрий Тымыров, Джулстан Иннокентьев, Якутск.